Ну, сейчас на нервных ловах заперли мы. И каждый думает о том, как повернуть назад. Эй, молодой, так построй, друзья, дрожите вы. Огонь какой же ты, огонь, пули испугался тьмы. Папаша хлеб умней твоей не сыщешь головы. Такой командуешь ты, всех на свете мы. Не страшна ночь и не опасна, коль душа страх не подвластна. Пусть порой силы изменяют тебе. Мёртвый хвост, трясутся лапы, все на свете от лапы. Я забьюся спала, как холодно, не шутка. Ох, какая злая шутка, затащит бедняжку в лес. Бедная, ты совсем замерзла, мы тут все замерзли. Как ты нас нашла? Как я могла оставить тебя одну в компании безродного пса, такого же безродного мальчишки и каких-то огородных пугал? Я шла по твоим маленьким следам. Надеюсь, они не делали тебе ничего дурного. Ты оскорбила меня, моих друзей, моего хозяина. Вполне достаточно, чтобы задать тебе хорошую трёпку. Эй, дворовый, соразмеряй свои силы до того, как захочешь схватиться с аристократкой. Моей хозяйке нужен отдых. Лучше всего выспаться. Идите за мной, охотники за синей птицей. Простите, я, как бы поточнее выразиться, несколько скисла. Дорога оказалась длиннее, чем я думала. Вот и я думаю, головой. Может, вернемся? Да, и сладко. Я, пожалуй, тоже вернулся. Жалкий трус. Кавальера! Вы уже показали себя храбрецом. С кошкой не смогли справиться. Так что помолчите. Люди решают. Тип, если ты хочешь, мы можем вернуться. Я пойду вперед. Спасибо тебе, Тип. Если бы ты захотел пойти обратно, я бы тебя всю жизнь презирала. Ну, долго вас еще ждать? Мы, пожалуй, тоже пойдем. Только в другую сторону. Давай, не сердись. Село, я хочу попросить тебя. Сделаю все, что прикажешь, хозяин. Как-то мне неспокойно. Задержи здесь на какое-то время, а потом следуй по нашим следам. Договорились?
Но навряд ли знает мир нас изыскать их изящней. Загляните в глаза, и тревожно станет вам и страшно. Мои тени прыжки, ножки белые, и лапки прячут тайные коготки. Мы можем поиграть и на колени попречь, но тянет дьявольским теплом от наших нежных встреч, ведь я кошка. Господа сыны, меня прислала к вам королева. Дама ночи просит оказать ей услугу. Мы готовы. Тогда слушайте. Да, где все возможно, особенно невозможное. Где сбываются все самые заветные желания. Если ты об этом еще ничего не знаешь. Здесь нет ни прошлого, ни будущего. Одно лишь только бесконечное настоящее. Это пространство, лишенное времени. Это царство снов. Кажется, мы попали по назначению. Скажите, господа сны, мы ищем синюю птицу. Может, она залетала в ваши края? Залетала, и не одна. Белое, как снег севера. Зеленое, как листва южных деревьев. С радужными крыльями. Поющая на 100 голосов. Безмолвное, как камень. Ведь это царство снов. Нам нужна только одна, синяя. Отдайте ее, и дело с концом. Ищите, Ловите. Берите. ведь это царство снов. И еще забудет ваши сна. Здорово, цели, здорово. Украли сердце той любовь. Вы говорите, сидят коровы. Зато мне страж бой. Зато мне страж бой. Зато мне страж бой. Беспокойное бьется сердце под моей лапной шерстью. Я смотрю друзьями вместе, обходных путей. Правда, есть ученые кошки, но кожа
спешу, ведь вы мои друзья. Я всем сердцем рад, что вы вернулись. Поход за синей птицей продолжается.